Ну, прилетела Mitsubishi L200 со скрипом ужасным. Передняя верхняя шаровая опора скрипит как тазик. Решил поменять. Я ему предложил вариант такой. Делаем отверстие, загоняем резьбу, ставим штуцер и качаем туда смазку. И смотрим результат. Вон просто рубашку. Резьбу сейчас нагоняем сюда, сосок. 45 градусов сделаем, чтобы он каждый раз колесо не снимал. Просто повернул руль вправо, отсюда залез наискосок и подкачал смазку туда. Посмотрим, как будет работать.